Ну, конечно, расставаться всегда, всегда трудно, но э, я думаю, что мы должны, должны все, все игроки, я думаю, поблагодарить Сергея Станиславича, весь тренерский штаб за, за то, что они делали. Под его руководством мы э, выиграли два, чемпи, два чемпионства, взяли кубок, суперкубок. Э, я думаю, что все, все игроки прогрессировали под его руководством. Мы я, я считаю, что жаловаться на Станиславича вообще никто никто не может. Да, мы мы провалили этот э, чемпионат и ну, тренерская судьба такая вот такова. Когда выигрываешь, все хорошо, когда проигрываешь и нет результата, то конечно конечно тренера тренера убирают, да? Но я могу только сказать огромное-огромное спасибо, очень уважаю этого человека и желаю, желаю успехов. Я знаю, что это хороший тренер и с, с огромным потенциалом, так что я, я уверен, что долго Сергей Станиславич без работы не, не будет. На вашей футболке ему памятник памятные подписи, вся команда. Чья это была идея? Ну, я, я не знаю, просто, наверное, взяли любую футболку, Станиславович попросил, чтобы вся команда расписалась.